И всем привет, с вами Артём. Блин, как же я мог свой клан бросать. Короче, перейду сразу к делу. Я сейчас зашел в Clash клан. Помните, у меня клан был Делмар. Я такой, все, зашел в свой клан. И там какой-то чувак кинул запрос. ТХ-7. Я его принял. И, короче, он меня и ускор... Но он мне сначала забанил просто пришел бан на 4 часа. Я его просто принял, и сразу же мне пришел бан на 4 часа. Я думаю, что такое? Может быть, меня забанили просто на пару минуток. Написал в техподдержку. Они сказали, вас не банили. Потом смотрю, почему-то я просто участник, хотя я был главой клана. А он глава клана. Думаю, что это за фигня? Написал в техподдержку, что это за фигня. А он сказал, если напишешь техподдержку, то я тебя выгоню из клана. Но я написал, и он меня выгнал из клана. Но теперь, блин, я не в своем клане. Какой-то дебил просто зашел, собрал клан и ушел. Ну, теперь в другом клане Архангел. Я в нем уже четвертый раз. Ой, блин, как же жалко. У нас как раз КВ было. Я для КВ приготовил все драк, и пришлось их просто спустить. Фу, блин. Ну ладно, на этом я хочу кое-что показать. Это все атаки за сегодня. Видите, 6 часов назад. 6 часов назад. В смысле, эти атаки в одну и ту же минуту. Потому что 3 часа назад, 2 часа назад. И смотрите. 26 плюс 30 это 56. Ну, короче, где-то 100 кубков получил. Ну да, в районе 100. За день. Ну первое, так понятно. Он просто выпустил короля. И вот тут... Смотрим. Видите, еще был Мари был. Еще духова был. Так. Сейчас он пускает гоблинов. И... Фонская бомба никого даже не подорвала. Он кидать пеку, кидать хил, на пеку, не знаю зачем. Хотя, все равно, что никто не, не бьет, точнее. И вот все у него нету. И что это было? Вы это не скажете? Что это было? Это вообще что за бах? Я много роликов видел, что такое бывает. Но это что такое? А мы из-за этого я хотел, кстати, повтор показать. Вот, смотрите. Пека бьет раз, промазывает. Как так? Как Пека мог промазать? Да вообще, что за бах? Ну, тут лучница иначе убивать ей. Нет, все-таки ни одной звезды. Ну, ладно. Это еще не все. Вот вторая такая. Зря на яд взял кланкасту. У него с собой один яд, и еще один яд в кланкаст. Ну и вот. Он... Это... Ну, атаковал, чтобы у меня забрать ресурсы и еще, чтобы кубков собирать. Зря он еще два драга не выпустил. И у меня вопрос. Почему не проверил клонкасту? А вдруг там мухи? Кстати, в этот момент я уже не был в клане. Меня кое-кто и знал. Я ускорю. Тоже все понятно. Кстати, помогаем развивать клан но... Ой, канал мой. Потому что у нас уже три подписчика. Это все почти за неделю. Так. И вот этот, который еще. Вот он пошел гилы. Зачем вот таких распускать, скажите мне, а? Чтобы шли в разные стороны. Все равно не забыл. Вот тут поломают, и все гиги будут в одном месте. зачем так сделали? И жалко, что башни колдуна не было. Тут мои три мортиры... Ой, две мортиры, хорошо их подномочили. Видите? Ну и тут варвары с, с этой стороны и с той пошли. И тут он кидает рейдж. И бу, -ду. Просто. Просто гиганты все разносят. И тут в колонкасле целый два гига. Я еще был в клане Кащеева. Это мне в другом дали. Клане. Потом он вступил в Кащеева. Потом я ушел оттуда и вступил в Архангела. Кстати, нормальный клан. И не заметили, это тоже Тут 35%, тут 35%. Еще вот это была ржачная атака. 36 шаров. Один драго 4 уровня. он мне даже не вынес на звезду. Не вынесла на звезду Тут, видите, мне дали драга 3 уровня. Тут он 5 уровня к вам поэтому мне дали 2. И улучшенный пожертвование 5. Кстати, если прокачаю. Смотрите, у меня вот такие луки. Ну, вот. А вот если их прокачать до 5, то они будут такие. Кстати, новая елка же добавилась. Так, я хотел бы вместе с вами посмотреть КВ. Ой-ой-ой-ой, что они тут начали проигрывать слишком сильно. Да. Тут вся зелененькая. Тут красная. Побед у них явно больше тут, вообще никто не атаковал. Или сколько тут? А, тут 10 на 10. Интересно, как она разводили. Это наш самый крутой в клане. Ну, голова точнее. Ну, по базе он самый крутой. Ну, давай, приступаю уже. Если честно, я, я сейчас реально первый раз смотрю. О, -о 25 мест и кидается сразу же два яда. Но дракона видно похрен. Но нет. Тут пришли два мага пятого и его расчистили. Но все равно големочка не убили. И второй рейд зачем-то кидается. А, нет, тут еще шмаги есть. И они тупо размечуют их да, мя... магия это вообще что-то неимоверное. И бу. Ну, тут уже все. Магия по краю будет расчищать, ему уже ничего не мешает. И тут как бы... А, да, у него уже способность, он сейчас размочит эти, эти три зда... два здания, и все. Ему уже ничего не будет мешать. Ну вот. Как я говорил, магия тупо все очистили тут. Пока тут голем принимает весь урон на себя. Пек и король варваров шляются по кругу. О, еще раз убили. Видишь, когда голем, ну, его когда убивают, он подрывается. У меня был один такой случай, на меня напали. Все. 49 процентов. И тут у него голем идет. Но маленький такой вот. И его моя башня лучниц начинает добивать уже. Я такой думаю, о, сейчас он... это. Она его добьет и все. Не... Ну, не будет одной звезды даже. Но башня лучниц убивает голема. Он умирает и он подрывается с собой казарму. Просто целая казарма, у нее было мало жизней. Она, ну, башня с голема убила. Голем подорвался и здание подорвал. Поэтому одна звезда. И мы проиграли. Потому что так было бы ничья, но так он убил одну звезду. Это спорт новичок. И мы это кто? А, это мой друг. Так, ну и сейчас вот так еще чуть покажу. Это вообще. Сейчас такое не ради эликсира, а ради золота. И зачем такой противник легкий? Видите, чуть-чуть не хватило, чтобы мартиру уничтожить вот эту. И шахты, ну и больше клубна. Были бы у меня три заклинания, и четвертого уровня, а не третьего. Сейчас бы я все будто вот эти четыре здания уничтожил еще. Я уже тупо пошел лучше по кругу. Вообще их нельзя пускать по кругу. Ну, сейчас буду идти. Вот лучше, на самом деле, нельзя пускать так по кругу. Ну, а я их пустил, потому что это реально легкая база. Тут уже все от мартира только вот это. И пятого уровня. Ну, ее можно легко очистить. У меня еще есть рейдж. Ой, как-то странно сказал. Но рейдж луки это неимоверно. А вот рейдж магии это вообще что-то. Особенно 4-6. И вот, смотрите, у меня мало луков осталось. Мартира сейчас может добить и нет. все подорвалось. Ну. Ой. Да, блин. Извиняюсь опять. Вот еще одна атака, этот немножко ступил. Хотел выпустить короля, но выпустил нечаянную ученицу. Ну вот он тут размочил. Да, опять бы очень столь, чтобы управлялись. Ну, а тут уже понятно, ТХ разница. А вот тут вот? Ну, тут я хотел подфармить. Я просто не заметил, какой же дебил был. Я просто не заметил, что вот он у ТХ стоит. Я просто не... дебил не заметил его. Все, я постил двоих, чтобы они проверили ловушки. Все, теперь остальные. Пустил короля варваров, впустил лука в Все, все прикрывали сзади. И бум. Уже собралось довольно-таки много лучниц. И я кидаю рейдж. И я не заметил, что у них мало жизни. И кинул поздно хил. А луки просто ушли. Кому рейдж? Таким лучницам и все. Кому Рейдж, реально? Кому Рейдж. И хил. И еще один хил кидает, но зря. Мартиры их с одного раза убивают. Ну и тут вскоре кончается хил. И зачем-то лучницы вышли сюда. Их мортира. Пу! И смотрите. Вот, у них полные жизни были. Просто башня колдуна всех тупо разбила. Я только в конце боя, только нажимаю кнопку домой, и я увидел, что ратуша стоит в водах, где. Я мог бы с ратуши пойти и забрать бы больше эликсира. Ну, всем пока.